Пока у нас греется чай, небольшой видеообзор на печь камин Clemens 3. Вот такая вот 7-киловаттная, 7 же киловаттная, 7-киловаттная печь камин для небольшого загородного домика. Печь установлена в углу, угол зашит фламой фиброцементной плитой на керамических втулочках. Стартовая труба черная, КПД с шибером, переход на сэндвич и проход через первое перекрытие уже с сэндвичем. Печка сейчас в режиме длительного горения, она прогорает. Шибер перекрыт на 45 градусов. Если мы шибер откроем, мы увеличим интенсивность горения топлива. Сейчас откроем нижнюю заслонку, и можно видеть, как огонь разгорается. Труба прямая, поэтому топливо сгорает быстро, и в общем-то печку нагревает достаточно тоже быстро. Вот. В нижней части находится рычаг для сброса золы, зольный ящик. Ну, в общем-то и все. Такая достаточно простая, симпатичная печка. Хоть и китайского производства, но сделана достаточно качественно.